Путин проводит медицинский эксперимент над своим народом. Спутник В – это пропаганда или все же прорыв? Заявление президента России о регистрации первой в мире вакцины против коронавируса вызвало в Германии очень широкий резонанс. Именно с этой темы начались главные вечерние информационно-аналитические программы как первого, так и второго каналов телевидения Германии. Обе программы подробно рассказывали о заявлении Владимира Путина про эффективность вакцины и про то, что одна из его дочерей уже сделала себе прививку. Продемонстрировали фрагмент российского анимационного рекламного ролика, в котором новый препарат «Спутник В» в виде советского космического спутника кружит вокруг коронавируса. Показали кадры, как делают уколы добровольцам, дали слово российским специалистам, выражающим сомнения в безопасности вакцины, а также подробно разъяснили, что мировая научная практика тестирования новых медицинских препаратов предполагает 3 фазы, из которых самая продолжительная и трудоемкая третья, когда вакцину проверяют на тысячах людей, выявляя в частности возможные побочные действия. Эту требующую много времени третью фазу в России просто пропустили, отмечается в репортаже. Путин – первый государственный лидер, который готов подвергнуть свой народ такому риску, либо ради того, чтобы выиграть глобальные соревнования по созданию вакцины, либо потому, что прогнившая система здравоохранения и оказавшаяся в бедственном положении экономика заставляют его пойти на такой шаг, говорится далее в сюжете. Его автор приходит к выводу, что россиянам предстоит эксперимент. Институт имени Пауля Эрлиха российскую вакцину не рекомендует. От имени своего института он заявил, что разработка данной вакцины имеет ряд недостатков. Во-первых, мы привыкли, что регистрация происходит после крупных тестирований на людях в рамках третьей фазы. Необходимо получить значительные с точки зрения статистики данные о безопасности и эффективности, чего в случае с этой вакциной, похоже, сделано не было, подчеркнул ученый. Во-вторых, продолжил он, критику вызывает отсутствие прозрачности. Общепринято, что разработчики вакцин сообщают первые данные либо через СМИ, либо в научных публикациях. Этого не произошло, констатировал Клаус Цехутек. И в-третьих, добавил глава института имени Пауля Эрлиха, мы поддерживаем контакты с российскими ведомствами, в том числе и на международном уровне. Но мы ничего не слышали от них о столь масштабной разработке вакцины. На вопрос, являются ли действия российской стороны всего лишь необычными или речь идет о крайне опасном эксперименте над людьми, профессор Цехутек ответил так: на основании имеющихся пока данных я бы не рекомендовал эту вакцину к широкому применению. А вот точка зрения комментатора, выходящей в Гейдельберге региональной газеты. Если Россия действительно зарегистрировала вакцину, которую еще не до конца протестировали, на что потребовалось бы еще несколько месяцев, то это походило бы на невероятный эксперимент над людьми. В любом случае, подчеркивает автор, операция «Спутник В» занимает одно из самых недостойных мест на шкале примитивности политического популизма. Отношения между Россией и Турцией обостряются. Обвал экспортных поставок российского газа в соседнюю страну, перекрытый турецкий поток, оцениваются в Кремле как прямое предательство со стороны Реджепа Таyyипа Эрдогана. Несколько попыток Кремля оказать давление на Анкару в плане закупок газа, в том числе вступления в региональный конфликт в Сирии, не оправдали надежд. Сейчас Москва будет пробовать надавить на Эрдогана через Баку, отношения между которыми являются союзническими и сопровождаются резким ростом поставок азербайджанского газа. Месть за убытки «Газпрома» на южном направлении может быть достаточно сильной, а главное, для российского руководства необходимо срочно восстановить объемы газового экспорта для решения как проблемы бюджетного дефицита, так и внутрикорпоративных проблем газового монополиста. Средства и время ограничены, в связи с этим Москва может сместить фокус внимания на Закавказье после решения вопроса белорусского кризиса. К слову, президент Азербайджана Ильхам Алиев уже обсудил с Владимиром Путиным поставки в Армению с 17 июля свыше 400 тонн военных грузов. Москва наводнила Армению оружием сразу после обострения на армяно-азербайджанской границе. Алиев потребовал прояснить ситуацию, напомнив о гибели своих солдат в зоне конфликта. Кремль также выпустил сообщение о беседе Путина и Алиева, но обсуждение армейских поставок в нем не упомянуто. Президенты провели обмен мнениями по региональной проблематике в контексте имевшего место в июле обострения на
азербайджанско-армянской государственной границы, сообщили в Кремле, добавив, что с российской стороны подчеркнута важность недопущения любых действий, способствующих эскалации. Возможно ли примирение Армении и Азербайджана? Считается, что Нагорно-Карабахский конфликт необходимо решать мирными средствами путем дипломатических переговоров и предпринимать в этой связи все необходимые усилия для недопущения дальнейшей эскалации, в том числе посредством оперативного взаимодействия с ключевыми партнерами в регионе. Однако при этом следует учитывать, что градус взаимной межнациональной ненависти в настоящее время настолько высок, что любая попытка примирения, даже намек на возможный компромисс ни в Ереване, ни в Баку не будут приняты. И руководители обеих сторон, даже только озвучившие возможность подобных шагов, будут просто в течение суток сметены волной народного гнева. В целом ситуация для Баку и Еревана тупиковая, и никакого выхода из нее попросту не видно. Конец истории может быть только в одном случае, когда одна из сторон конфликта продиктует свои условия безоговорочной капитуляции. Однако к подобной войне на уничтожение ни в Баку, ни в Ереване не готовы. Журнал «Политика» высчитал, кто в 2024 году станет преемником Путина. В США опасаются, что новый российский лидер начнет размахивать ядерной дубинкой. 103 американских внешнеполитических эксперта, которых в США называют авторитетами, опубликовали в журнале «Политика» открытое письмо, посвященное российско-американским отношениям. Они считают, что нынешнее сочетание американских санкций и дипломатии применительно к России не работает. Хуже того, зашедшие в тупик отношения угрожают национальным интересам США, поскольку снова реален риск военной конфронтации, которая может перейти в ядерную войну. Эта группа экспертов, вылив, как водится, ушат информационной грязи на Москву, тем не менее призывает Белый дом к четкому пониманию реальности. Оценка экспертов сводится к тому, что Украина – мелкий и второстепенный игрок, поэтому опрометчиво из-за нее рисковать самими Соединенными Штатами. Роуз Геттимюллер совместно с другими подписантами призывает свести к минимуму ошибочные представления и просчеты, которые могут привести к нежелательной войне. Эксперты сходятся к мысли, что баланс между соперничеством и сотрудничеством в российско-американских отношениях нарушен в пользу войны. Мол, даже если в этом и виноваты русские, американцы должны вовлекать Россию в переговоры вне поля зрения общественности. Есть еще один аспект – китайский. Китайцы в своих жестких контактах с американцами говорят, что они не одни, а не с русскими. Успех американо-китайской политики в немалой степени будет зависеть от состояния американо-российских отношений. Это сегодня базовая формулировка Госдепа в трехстороннем соперничестве. Это первое. Второе касается санкций в отношении России. Их можно было бы смягчить, если Москва отказалась бы от влияния на избирательный процесс США. Теперь о вишенке на торте. Американскую экспертную сотню волнует самый главный вопрос о преемнике нынешнего главы России. По их мнению, кто бы ни пришел, лучше для США не будет. В конечном счете реальность такова, что Россия при Владимире Путине действует в стратегических рамках, глубоко укорененных в националистических традициях, которые находят отклик как у элит, так и у общественности. Возможно, преемник, даже более демократически настроенный, скорее всего будет действовать в тех же рамках. А кто в России такой же, как Путин, но только чуток демократичнее, по американским, естественно, меркам? На ум приходит фанат рок-музыки, увлеченный цифровыми технологиями Медведев, который на Западе запомнился фразой «свобода лучше не свободы». Медведев ушел в отставку на пике своей непопулярности, тогда как Путину, если тот хотел бы переизбраться в 2024 году, было выгоднее уволить Дмитрия Анатольевича незадолго до голосования. Тогда бы рейтинг Путина взлетел бы до небес, а у людей появилась надежда на перемены. Несовершеннолетняя дочь губернатора Рязанской области Николая Любимова в прошлом году заработала 10 миллионов рублей. Это более чем в 2 раза превысило доход самого главы региона, он составил около 4,5 миллионов рублей. Супруга губернатора задекларировала около 2 миллионов рублей. Пресс-секретарь губернатора Денис Арапов уточнил, что в сведениях о доходах поясняется, дочь Любимова получила такие средства за счет накопления отца за 2018 год и продажи недвижимости. Сведения о доходах опубликовали на сайте правительства Рязанской области. В документе указано, что в пользовании Николая Любимова и его супруги находится расположенная в России квартира площадью 205 квадратных метров. Жена губернатора владеет квартирой в Российской Федерации площадью 92 квадратных метра, четвертью российской квартиры площадью 70 квадратных метров, а также автомобилем Audi Q7. В документе также указано, что 14-летняя дочь главы региона приобрела квартиру
квартиру в неквартирную хозяйственную кладовую и машиноместо за счет дохода, полученного от продажи недвижимого имущества и накопления отца за 2018 год. Старшая дочь Николая Любимова в 2019 году стала совершеннолетней, поэтому сведения о ней больше не указывают в декларации. ТАСС отмечает, что указанные в декларации за 2018 год объекты недвижимости, 3 квартиры, нежилое помещение и гараж, записанные на детей губернатора, не значатся в отчете за 2019 год. В апреле 2020 года стало известно, что публикацию декларации о доходах президента и высокопоставленных чиновников перенесли на август 2020 года. Соответствующий указ подписал глава государства Владимир Путин. Решение было принято из-за пандемии коронавируса. Планировалось, что время подачи деклараций продлят до 1 августа. Они будут опубликованы через 14 рабочих дней после этого. В то же время представители профильных комиссий Госдумы и Совета Федерации не были в курсе этого новшества. Руководство Верхней Палаты парламента до последнего сомневалось в необходимости переноса публикации деклараций. Так, еще 17 апреля в Совете Федерации заверили, что опубликуют информацию о своих доходах в установленном порядке. Член комиссии по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемых членами Совета Федерации, Александр Варфоломеев, заявил, что в Верхней Палате все свои декларации сдали и сейчас данные готовят к публикации. На вопрос, есть ли вероятность того, что публикацию информации о доходах госслужащих перенесут или скроют, он ответил отрицательно.